Сереж, мы встречались перед матчем, говорили о том, что будет хороший футбол. И действительно, мир играл сегодня в футбол, не стояли в обороне. И тот факт, что лучшей защите лиги сегодня влетело 4 мяча. О чем это может говорить? Это говорит о том, что команда действительно неплохая, у них старалась играть в футбол. Но вот, как показала эта игра, с нами опасно играть футбол открытый. Выиграли 4-1, наверное, могли выиграть гораздо больше. Даже где-то начали заигрываться в конце первого тайма. Счет был очень комфортный, уже начали, можно сказать, баловаться. Хотя это недопустимо. Ну, такая психология человека. Так устроен человек. Мы чуть расслабились, сильно легко давалась игра. Но при этом получили удовольствие от футбола, потому что действительно команда играла в футбол, были зоны, были не было автобуса. Ну, для нас это только плюс, чтобы так команда против нас играли. Ну, вот это пенальти, оно немножко как бы спутало карты, и мир и во втором тайме вышел и начал играть немножко в другой футбол. Там нервы, по-моему, пошли. А, что там все-таки было вы ближе ну, к моменту? Пенальти был? не знаю. Честно, надо смотреть. Я не могу сказать, что там его вообще не было, потому что, может, он действительно заплел ноги. Но судья сделал такую паузу, я не знаю, может, ему боковой подсказал спасать пенальти. Не могу сказать, надо смотреть повтор. Да, действительно, пенальти 3-0 это одно, 3-1 это мы уже боялись пропустить второй гол. И вот это начало второго тайма тоже, там, конечно, нервы, опять же, психология. Устроен человек так, когда все было комфортно, расслабились. Когда стал 3-1, чуть-чуть начали переживать за результат. Ну, как за результат. И поэтому, ну, потом, опять же, минут 10 второго тайма, потом успокоились. И полностью наше преимущество, не знаю, сколько мы могли голов забить сегодня. Ну, могу похвалить мир. Действительно, стараются играть в футбол. Хорошая команда. И, ну, приятно было играть. И поле достаточно хорошего качества, поэтому. В принципе, инфраструктура, да, здесь вот такая глубинка, и все, все так в порядке. По Если бы в таких городах, как Горностаевка, и в других таких городах типа Горностаевки были такие условия, я думаю, у нас бы футбол намного быстрее прогрессировал, и было бы намного больше талантов и футболистов, которые хорошо играют в футбол.